Всем привет, друзья! Всем привет! Hola, amigos! Вы вновь на канале «Мы в Испании». Для вас Татьяна Алексей, канал «Мы в Испании». В прошлом нашем ролике мы вам показывали, что отправились в поездку. А сейчас наша поездка продолжается. И едем мы... В Андорру! Как вы думаете, да, куда? Алексей меня опередил. Мы едем в небольшую, очень интересную страну под названием Андорра. Ну, многие туда отправляются, конечно же, зимой, чтобы покататься на зимних лыжах. Но также и летом здесь тоже можно туда приехать и хорошо отдохнуть, насладиться красивыми пейзажами. Кроме того, цена на проживание сейчас гораздо ниже, а природа очень красивая. Так что сегодня вы едете вместе с нами в Андорру. Дорога очень красивая, дорога пролегает, видите, мимо гор красивых. И железная дорога идет параллельно от нас с правой стороны. Вообще по Испании очень приятно путешествовать по железной дороге, на поезде. Во все концы практически идет железная дорога, и тоже очень комфортно, но билеты лучше покупать заранее, да, Алексей, по нашему опыту, да, потому что они могут стоить очень дорого в день поездки. В неудобное время всегда билет намного дешевле, да, чем удобный. Ну, если рано утром, то это может стоить гораздо дешевле, чем, например, в 2 часа дня. Вот так вот. Очередной городок, который называется Бейтай, если мы правильно произносим. Самое интересное, вот сколько мы едем, и все поля, все пшеница, рожь, пшеница засеяна. Так что я думаю, Испания себя с лихвой прокормит не только хлебом, еще соседним странам поможет. Все вот желтое, все в полях. Да, глаз радует, что все вот это именно злаковые культуры. Злаковые. Много убрано, много еще в полях. Ну, вот такая вот Каталония. А уже вот тут идут оливковые тоже поля с оливковыми деревьями. И техника вот проезжает, тракторочки. 33 градуса, нам осталось 150 километров до Андорры. Возможно, мы где-то сделаем еще остановку. Комфортно, дороги хорошие, остановочки есть. Ну, в общем, все здорово. Ферма, по-моему. Какая небольшая. Угу. Ну, по-моему, она старая, да? Овечек повели куда-нибудь на поля здесь. Овечек очень много разводится в Испании. Мы очень много видим стадов овец именно, которые пасутся. Поэтому тоже с сыром и с молоком проблем тоже не будет, я думаю. Ну и цитрусовые, там у нас Коста-Бланка, она вся в цитрусовых. Лимоны, апельсины, мандарины. В общем, вот так вот. Испания аграрная, выращивает все, разводит скот. Может быть, не в таких глобальных масштабах, но здесь, в принципе, все есть в стране. Вот я так смотрю, да, для своего даже кава безобидного существования. Температура, посмотрите, какая стала у нас. 37 градусов. Мы удаляемся подальше от моря, и температура становится больше, выше. А вот это, по-моему, какой-то сад с алмендросами. Возможно. Кто у нас специалист по альмендросам? Или черешня. Или по черешне. Не буду утверждать, потому что точно я не знаю, что это. Потом заклюют ведь. Скажут, что это альмендросы цветут. Поэтому не буду, друзья, ничего говорить. Но плодовые деревья здесь, да, вдоль дороги. Дорожка узкая, хорошая, асфальт хороший. У нас уже почти 3 часа, 37 градусов температура за бортом. И мы едем в Андорру, чтобы там погулять, насладиться красивыми видами. Подышать горным воздухом. Да, подышать горным воздухом, показать вам красоты. А также это беспошлинная экономическая зона. Там, наверное, что-то тоже будет интересненькое с этой точки зрения. Ну, вообще просто как
прошлый раз мы затарились неплохо. В наших планах, конечно же, погулять, посмотреть разные города, не только столицу Андорры, но и разные города, в которые тоже любят ездить туристы, в том числе и за шопингом летом или осенью, потому что, еще раз хочу сказать, что здесь беспошлинная торговля, поэтому цены могут быть ниже значительно, чем в близлежащих странах, в Испании, во Франции. И мы обязательно погуляем, посмотрим, все вам покажем. Андорра, она не входит в Евросоюз. Не входит в Евросоюз. Да, но с резиденции Евросоюза можно легко въезжать туда. Соответственно, у нас карточки резидентов. И обязательно покажем вам, ну, расскажем вам, если будут какие-то особенности въезда или особенности размещения, если что-то нас там запросят, попросят. Обязательно, как обычно, обязательно вам сделаем маленький такой отчет. И туннели у нас вообще вот такая высота, да, горы? И туннели. Но здесь, между прочим, есть даже отель. Однозвездочка. Отель. Причем всяко там, явно это было какая-то деревушка такая горная. И ресторан, отель. 50 километров у нас остается до Андорры, час и 5 минут. Потому что такие вот витиеватые дорожки. Хостел тоже, видите, на выезде. Домики по склону идут. Ну, очень хорошая дорога зато. Просто. Да, между прочим, в хостеле есть бассейн с шезлонгами. Люди там загорают. Потому что 37 градусов. Угу. Остановиться? Да, давайте остановимся. Смотрите, все-таки нашли мы место, где можно остановиться, чтобы посмотреть вот на эти горушки. Вот эта дорога, по которой мы движемся. Ух, жара! Такой жары на побережье не было. Ёлки-палки, как жарко. Машины несутся. И смотрите, какие горы. Алексей говорит, там река. Сейчас посмотрим. Внизу речка. Ух ты! Точно, внизу речка. Смотрите, полувысохшая. Так смотришь на нее, думаешь, сейчас там кипяток. А на самом деле речка горная, холодная. Холодная, да? Ой, как жарко вообще. Просто катастрофа. Речка тоже, смотри, полувысохла. Уточки плавают. Видишь, уточки? Ветер как из света, да? Очень жарко. А куда все люди пошли? Просто погулять? Айдар. Самой Андорре и немножко дальше там достаточно много энкамп, допустим, там очень много кемпингов, которые работают именно летом. Потому что многие путешественники, которые едут из Франции через Андорру в Испанию, любят останавливаться именно в Андорре, в кемпингах, подышать свежим воздухом в горах и получить удовольствие от видов. Да, друзья, не забывайте ставить лайк, это лучшая мотивация для нас. Также вы можете стать спонсорами нашего канала. Там для спонсоров будут доступны некоторые видео, которые недоступны для всех зрителей. Также вы можете сказать нам супер спасибо. Внизу под видео есть такое сердечко. Мы не могли не остановиться, увидели такой красивый вид, тем более здесь есть площадочка, мы сейчас все вам покажем. И Кукуруза. Хрущевская. растет кукуруза. Еще один агрокультурный представитель страны Испании. Кстати, поливают. Кукуруза с поливом, да, там много полей мы проезжали, которые поливаются с таким автополивом. Соответственно, горы. Красивая такая долина. Очень красиво, на самом деле. И облака появились. Ну и очень жарко. Видите, вот там, если вдаль посмотреть справа, тоже отель.
Здесь очень много, видимо, мест для остановки, очень много мест для зимней остановки. И вон там вот речка течет. Горная река стекает сюда, наверное, вот мост. Вероятно, оттуда полив берется. Слушайте, очень красиво. Очень жарко сегодня, очень душно, но и очень красиво. Красотища. Едем дальше. Очередная маленькая остановочка у нас вот здесь прямо около дороги. Но остановочка очень чистенькая и вот с такими столиками. Растительность, посмотрите, какая интересная здесь. Совсем другая, нежели у нас. Дубы. Лиственных деревьев очень много. Очень-очень так приятно. Ну, все пересохшее. Видно, что уже жара июльская. Иссушивает все вокруг. А мы идем делать маленький перекус с остановочки. Вот такие здесь вот чистенькие столики. Прямо у дороги. Уютное местечко. Столики такие друг от друга. В отдалении. Классно. Клиночек. Красивые листики. Уже цветет, уже носики. Видите, семена. Вот она красота. Вот, в принципе, пограничный пункт. Здесь, наверное, испанская, а дальше там уже Андорра. Вот у нас Андорра началась. Или это как еще не началась? Ну, это мы Испания, проехали пункт пропуска Испании, и вот впереди пункт пропуска Андорры, и как раз там мы видим уже флаг Андорры появился. Да, но здесь я, конечно, снимать не буду, так что дальше продолжим уже, когда проедем этот пункт. Так, друзья, заехали мы в Андорру, все, проехали мы пункт пропуска. Никто нас не останавливал, даже там, где был знак «Стоп», я остановился, и, чтобы выполнить требования знака, представитель таможни сказал: проезжаем. Посмотрев на знак, на номер, скажу, что мы едем на испанских номерах. На российских номерах у нас здесь проверяли грин-карту. Ну, скажем так, некоторые раньше ездили на российских номерах на машине для того, чтобы через полгода вывести машину, да, вот, чтобы она больше полугода не была в Евросоюзе, чтобы проштамповать вот здесь, штампики поставить. Нам этого делать не надо, потому что мы ездим уже давно на испанских номерах и с испанскими водительскими удостоверениями, так как мы резиденты Испании, и, соответственно, у нас все документы уже испанские, автомобиль тоже. В общем, проехали мы нормально, ничего не спрашивали, никакие грин-карты, ничего. Нас встретила Андорра дождем. И Погода 23 градуса, 16:33. Не случайно и не зря мы взяли толстовки и курточки и зонтик. Ну, прибарахлимся еще здесь зонтиком, наверное. О, прохладненько. Прохладнее стало, да? Вообще, да. Что, проехали всего от стоянки, ничего. Вот только что на стоянке. Наверное, Там жарище, а здесь уже прохладненько. В общем, въехали в Андорру, едем. Еще раз скажу, что она находится на южном склоне восточных Пиренеев. Это государство, да, княжество. Имеет маленькую площадь и маленькая численность населения здесь. Такие карликовые княжества. Но больше Монако и больше Лихтенштейна, по-моему, да? Я думаю, за счет территории, за счет гор. Да. Ну, ливень такой серьезный. Очень сильный ливень. Андорра Лавея, вот, пожалуйста. Цена на топливо. Цена на топливо 1,73, 1,79, 1,75. Как Татьяна сказала, что Андорра входит Беспошлинную в торговлю. страну, да, где беспошлинная торговля, и поэтому здесь цена значительно дешевле, чем в соседней Франции и в Испании. Да, смотрим здесь 1,72, 1,75, 1,79 и 1,85. Да, кстати, когда мы сюда выезжали, мы заполнили почти полный бак, чтобы хватило до Андорры. И когда обратно поедем, мы полностью заправимся уже здесь. Здесь топливо реально дешевле. Реально дешевле. Ну и покажем вам, конечно же, цены в магазине. Думаю, что мы этому тоже посвятим отдельное видео, достопримечательностям, шопингу, недвижимости. Все посмотрим, что здесь строят, сколько стоит, если попадется, что в магазинах и что у нас из музеев, интересных мест и так далее, и так далее, и так далее. И какие здесь отели. А вот, собственно, то, к чему мы ехали
И здесь мы бывали уже не первый раз. Но мы не горнолыжники, поэтому мы предпочитаем сюда ездить либо летом, либо осенью. Так заметно чувствуется все чисто. Очень-очень. Очень-очень чисто все такое. Как Альпы, как Швейцария, как Австрия. Ну а мы едем сейчас в свой отель. Мы остановились в этот раз не в столице Андорры, Андорра-ла-Вейя, а в другом городке. И сейчас... Очень много отелей мы видим, да, вот проезжая здесь отели, причем я читала, что отели есть на разный уровень достатка, то есть от каких-то таких не сильно дорогих и до элитных, они как-то подразделяются на 3 какие-то категории, вот, еще раз, цены на топливо, вот, поэтому можно останавливаться, искать различную стоимость, все это мониторить, и, в общем-то, можно и доступные варианты тоже найти. Ну что, мы въехали в столицу, город Андорра-ла-Вейя, столицу Андорры. Летом красиво. Да, ну а в прошлый раз, друзья, мы останавливались вот в этом отеле, который сейчас прямо по курсу и называется «Панорама», 4 звезды. В принципе, очень хороший вид оттуда сверху, там где бассейн, где прогулочная площадка. Но узкий, очень узкий паркинг. Очень узкий паркинг, он как бы вот вниз туда идет, но достаточно такой интересный видовой отель. Ну, немножко требует все-таки косметического, наверное, ремонта. Может быть, вы уже сделали, не знаю. И что самое удивительное, что рядом природа, горы такие высокие и зеленые насаждения. Рядом совершенно с домами. Необычно как-то все так на самом деле. Естественно. Интересно, здесь дорожная сеть, такие... Да, дорожная сеть здесь развита, но вот поскольку ты затронула это, хочу сказать, пока тоже не забыла, что аэропортов здесь нет из-за горной местности, естественно. Аэропортами пользуются Барселоны, Жироны, то есть и испанских каких-то городов, а ближайший железнодорожный вокзал 10 километров от границы Андорры на территории Франции. Ну, во всяком случае, такую информацию я нашла в интернете, когда интересовалась вот именно транспортным снабжением Андорры. А дороги такие, автодороги, очень хорошие, туннели, дороги, никаких луж нету, несмотря на сильный дождь, никаких каких-то обвалов или трещин на пути, ничего такого нет. Очень качественные дороги. Да, безопасность здесь на высоком уровне. Угу. И постоянно, вот мы в прошлый раз ехали, дорогу пробивали новую. Сейчас вот мы проехали уже по новому участку дороги. То есть сеть такая, да, развитая сеть. Да. Ну вот нет железнодорожного и нет авиасвязи, только, как я уже сказала, в испанских городах или во Франции. Но это, я думаю, никому не мешает, то есть, в принципе. Туннель такой достаточно длинный. Ух ты, какая красота вообще, да? То есть лыжники прямо из Ла-Масана поднимаются из отеля и сразу. Это как городок называется? Ла-Масана. Ла-Масана. Тут тоже, наверное, зимой останавливаются везде на лыжах, чтобы покататься. Здесь, по-моему, 8 километров от горнолыжных склонов. Но учитывая, что здесь подъемник, значит, они прям с лыжами поднимаются уже сразу. Итак, мы приехали в городок, который называется Ордино. И вот он, его название справа. И где-то здесь будет наш отель. По-моему, вот этот вот с цветами. Нет? Да. Здесь какой-то символ коровка на центральной вот этой круглой площади. Да, вот, по-моему. Отель Ордино, так и называется вот этот домик. Сейчас я вам покажу. Вот здесь мы забронировали себе номер. Сюда вот, кстати. Так, мы разместились на парковке
Разместили свой автомобиль. Парковка такая открытая, можно сказать, на улице. Взяли талончик. И вокруг вот дома и отельчики. А касса у нас вот здесь. А вот 0,25, с 8 до 20 часов евро за час. Евро за час? Ничего себе. Свыше 20 часов 50 центов. 50 центов за час. Вот такие вот цены здесь. В городе действует Wi-Fi, как везде в Андорре, и, пожалуйста, дается пароль. Угу. Каталанский, испанский, французский, английский. Языки, на которых все здесь расписано. Вот тут есть музей, церковь, парк. Все расписано, короче говоря. Где полазить, где бутик, где что. Зарядка для электромобиля. Да. То есть Всё, на четырех языках. Ну да, все. А мы пошли в отель размещаться, заселяться. Вот такой красивый городок. Очень чистенький и очень зеленый. И очень хорошие дороги. Как для машин, так и для пешеходов. Очень приятненько. Чем-то напоминает немножко Финляндию, чуть-чуть Швеции, Австрии. В общем, ну такое милое местечко. Живописное тоже, я бы так сказала. Смотрите, какие цветы. Шиповник уже отцвел. А нам вот туда. Вот туда. Это у нас остановка. Сайт как раз транспорт. Публичный транспорт, да. В общем, кому приехать на длительное время, то вот тоже Я смотрел, можно что перемещаться на автобусе. автобусы отсюда ходят, по-моему, каждые 15 минут в Андорру Лавею. Угу. Ну, здесь рядышком 8 километров до столицы. У кого болят зубы, можно зубы вылечить прямо здесь. Все к вашим услугам. Чистенько, так аккуратненько. Очень здорово. А, вот он, отель Ордино. Вот отель. Здесь мы будем, наверное, заселяться, размещаться. Улочка, на которой мы разместились. И вот такая красота.